I'd like to welcome everybody and thank you all for coming out on this rainy afternoon. I'm Stephanie Sandler. It's my pleasure to chair the Slavic Department and to come to events like these, which are among the most enjoyable, I think, for those of us who teach. We have many pleasures, intellectual and otherwise, here at the university. But it is a special pleasure when we see our students stand up in front of their peers and in front of all of us and share with us what they're learning in their language classes, and particularly some of the best work of the Russian poetic and musical tradition. The topic for these performances, as you know, because this probably for no one in this room is this your first such occasion, but the topic for these events change every year, and each year we get a different slice of some aspect of the literary and cultural tradition. And the particular topic always illuminates that tradition differently. We always see and hear new things. What Natalia Pokrovsky and her co-teachers, co-directors have chosen for today is the topic of nature in the Russian tradition. And one of the things that's so interesting about this topic is that it will bring us the opportunity to hear a number of really completely canonical texts. So many of the poems that we will be hearing are the very poems that Russian students memorize from their first classes in grade school, poems that most educated Russians know off the tip of their tongue when the first snowflake falls or when spring begins to bring thaws. These are the words, these are the melodies which will come to mind. It's a great opportunity to have all of that brought together as it is. And another thing that's really splendid about the arrangement of today's program is that it's divided by the seasons. We'll get to experience the calendar year and maybe for a moment feel like we're not locked into winter, which feels like it won't end because snow is coming tomorrow, in fact. But it will be interesting for us, and I'm looking forward to thinking about whether the seasons are represented differently, whether we have a different sense of the music of spring versus the music of summer, or the poetic tradition for winter as opposed to that for fall. Everybody will get to hear, I think, some of their favorites. I will get to hear one of my favorite poems, Pushkin's poem Oisin, which I learned I share with Professor Todd as a favorite among the many wonderful things that Pushkin wrote. So it's a great pleasure to welcome you. Natalia Pokrovskaya, who has orchestrated and organized this wonderful event, has a few words that she also would like to say. Now I'm going to carefully. I just want to add a few words about the songs we are going to hear. Because if the poetry is represented by the famous classical poets, mostly of the golden age of the 19th century, the songs comprise many genres and a few generations. It's folk songs about beloved trees, it's romances, just with the music written by famous composers, and it's song of so-called bards, such as Akujava, Vysotsky, Visber, and the tribute to our newest time, a song by the famous rock group. All of them, I mean, just the common, I'm just feature about them, that all of them express love for nature, which is an integral part of our culture, and of course just part of the destiny of Russian people. Thank you.
русское поле, светит луной или падает снег. Счастьем и болью вместе с тобою нет, не забыть тебя сердцу вовек. Русское поле, русское поле, сколько дорог прошагать мне пришлось. Ты моя юность, ты моя воля, то, что сбилось, то, что в жизни сбилось. Не сравняться с тобой ни леса, ни моря. Ты со мной, мое поле, судит ветер висок. Здесь отчизна моя, и скажу, не тая, здравствуй, русское поле, я твой тонкий голосок. Поле, русское поле, пусть я давно человек городской, запах полыни, вечные ливни вдруг обожгут меня прежней тоской. Русское поле, русское поле, я, как и ты, ожиданием живу. Верю молчанию, как обещанию. Пасмурным днем вижу я синеву. Не сравняться с тобой ни леса, ни моря. Ты со мной, мое поле, студит ветер висок. Здесь отчизна моя, и скажу, не тая, здравствуй, русское поле, я твой тонкий колосок. Поле, русское поле. Летний вечер. Уж солнце раскаленный шар с головы своей земля скатила, и мирный вечера пожар волна морская поглотила. Уж звезды светлее взошли, и тягутеющий над нами небесный свод приподняли своими влажными головами. Река воздушная полней течет меж небом и землею, грудь дышит легче и волней, освобожденная от зною. И сладкий трепет, как струя, по жилам пробежал природой, как бы и горячих ног я коснулись ключевые воды. Колокольчики мои, цветики степные, что глядите на меня, темно-голубые? И о чем звените вы в день веселый мая, средней кошеной травы головой качая? Конь несет меня лихой на полье открытом. Он вас топчет под собой, бьет своим копытом. Колокольчики мои, цветики степные, не кляните вы меня, темно-голубые. Я бы рад вас не топтать, рад промчаться мимо.
но удойный удержать пекни укротимы. Я лечу, лечу стрелой, только пыл взметаю. Конь несет меня лихой, а куда — не знаю. Ох, лето красное, любил бы я тебя, когда низной допил до комары, до мухи. Ты сей душевности, способности губя, нас мучишь, как поя, мы стражем от засухи. Лишь как бы на поэт да освежить себя, но и в нас мысли нет, и жал зимой старухи. И проводи в ее бунами и вином, поминки ей твор... Поминки ей творим, мороженым и гладьем. Не то полезно прогуляться. За окном весна.
Пойди подыщи свежим воздухом. И мне тогда. Я письма пишу. Вот так всегда. Женщины. Низшая раса. Разве я этой жизни? Мне нет еще и 40. У меня 2 сына, дочь гимназистка, жена узкая, изящная. Вы надо как старуха. Думает, что мыслишь. А Москва? Разве это город? Разве ты провинциальные? Театры убогие, люди пошлые. Погода. Весна называется. Снег идет и тает. Мокро, холодно, ужасно. То ли дело в Америке. В Вашингтоне южновый советский культ. Вот он и розовые. Лепестки летят по всему городу. Скорее бы лето. Поеду в Крым. Это, конечно, не Америка, но и не Украина, по крайней мере. Там встречу кого-нибудь без мужа, только с собачкой. Отдохну. Вон из Москвы! В Крым! В Крым! В Крым! Люблю я тебя, до дубизной, до жар, до комары, до скука. Повторю, я не видел тебя, делать совершенно нечего. В море не искупаешься, пару костюмов французы еще не придумал. Кино не сходишь, нет кинематографа. Почему нет? Буква-то ничего. Они генералы, золотые, как у лета. До старухи, одетые, как молодые. Глаза бы не смотрела. Скучно жить в этом свете, без конца. Однако, кто это? Там. Подожди. Дама? Собачка? Сюда идет. Ура! Я вам не помещаю? Что? Я уже 2 недели вас жду. Совсем измучился. Давайте познакомимся. Бура. Дмитрий Дмитриевич. 40 лет. Учился на филологе. Пил в опере. А теперь работаю в банке. Анна Сергеевна, петербурженка, но сейчас живу в городе Эльс. А может, просто Н или Н? Не знаю точно. Но мой муж Бон Дидрикс там работает. Не то в земстве, не то губернатором. Он немец? Фашист? Ничто! Его дед был немец, а он православный. Он, конечно, честный, чистый. Хороший человек, но я его ненавижу. Он гей. Это ужасно. Я тоже ненавижу свою жену. Не сдавайте. Она даже не пишет письма твердый знак. Вот это даже хорошо. Потому что она пишет мне письма, а пошла он, не нужен есть твердый знак и знак адрес. Отправляет их обратно. У нас с вами много общего. Не надо, зачем? Я буду плакать, а вы, мне кажется, вы будете не сдадутся. Я буду грешницей, а вы первые не будете меня уважать. Анна, конечно, я всегда буду тебя уважать. Я буду тебя обожать. Ты прекрасна. Мы – это две циферки, которые созданы друг для друга. Посмотри, как прекрасна природа. Горы, небо, облака, море. Мы – как море.
возвышенный. Я тоже как море волнуюсь. А теперь успокаиваюсь. Я уеду домой, но я буду о вас думать, я буду о вас вспоминать. Дайте я поглажу на вас. Господь с вами. Не поминайте битву. Что умирать не хочется.
но подавать я не должен виду, что умирать не хочется. И если есть там с тобою кто-то, не стоит долго мучиться. Люблю тебя я до поворота, а дальше как получится. Люблю тебя я до поворота, а дальше как получится. Все перекаты, да перекаты, послабы их по адресу. На это место уж нету карты, плывем вперед по адресу. На это место уж нету карты, плывем вперед по адресу. Живописцы Булата Куджава. Живописцы, окуните ваши кисти в суету дворов арбатских и в зарю, чтобы были ваши кисти словно листья, словно листья, словно листья к ноябрю, чтобы были ваши кисти словно листья, словно листья, словно листья к ноябрю. Вы рисуйте голубое, по традиции забытой городской. Вы рисуйте и прилежно, и с любовью, как с любовью мы проходим по Тверской. Вы рисуйте и прилежно, и с любовью, как с любовью мы проходим по Тверской. Мостовая, как очнется, так очнется, пусть начнется, что еще не началось. Вы рисуйте, вам зачтется, чтоб гадать нам удалось и не удалось. Вы рисуйте, вам зачтется, что гадать вам удалось и не удалось. Вы как судьи нарисуйте наши судьбы, наше лето, нашу зиму и весну. Ничего, что мы чужие, вы рисуйте, я потом, что непонятно, объясню. Ничего, что мы чужие, вы рисуйте, я потом, что непонятно, объясню. Евгений Онегин. Но наше северное лето, карикатура южных зим, мелькнет и нет, известно это, хоть мы признаться не хотим. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало, короче становился день, лесов таинственная сень, с печальным шумом обнажалась, ложился на поля туман. Гусей крикливый караван тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора, стоял ноябрь уж у двора. Печальная береза у моего окна, и приятью мороза разубрана она. Как розья винограда, ведь вей концы висят, и растензы взгляда, весь равный наряд.
Люблю игру единицы, я замечать на ней, и жаль мне, если птицы стригнут красу ветвей. Встает заря во мгле холодной, на нивах шум работ умолк, своей волчикою голодной выходит на дорогу волк. Его почуяв кон дорожный, храпит и путник осторожный, несется в гору во весь дюк. Наученный заре пастук не гонит уж коров из клева, и в час полудный в кружок их не зовет его рожок. В избушке распевая дева, придет и зимник дурноче, трещит личинка перед ней. Октябрь уж наступил, уж роща отрыхает, последние листы снаги свои ветви. Дохнула синий хлад, дорога промерзает. Журча еще бежит за мельницу ручей, но пруд уже застыл. Сосед мой поспешает, в одежде полья с охотою своей, и страж ждут озуми от бешеной забавы, и будет лай собак, уснувшей дубравы. Теперь моя пора, я не люблю весны, скучна мне отепель, вон грязь, весной я болен, кровь проводит чувства, тоскою стеснены, суровою зимой я более доволен. Люблю я снега в присутствии луны, как легкий бег саней с подругой быстрый волен, когда под соболем согрета и свежа, она вам руку жмет, пылая и дрожа. Дни поздние осени бранят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой, красою тихою, дышающей смиренно. Так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из годовых времен она... Что? Что? Я рад лишь одной, а в ней много доброго. Да, любовный, не тщеславный. Я нечто не нашел свой нравный. И с каждой осенью я расцветаю вновь. Здоровью моему полезен русский холод. К привычкам бытия снова чувствую любовь, чередой слетает сон, чередой находит голод. Легко и радостно играет в сердце кровь, желания кипят, я вновь счастлив, молод. Я снова жизни полн, такой мой организм. Извольте меня простить ненужный прозаизм. Какие дикие люди, какие лица, какие незаметные, неинтересные дни. Игра в карты, обжорство, пьянство, ненужные дела, ненужные разговоры. Какая ужасная жизнь. И уйти бежать нельзя. Сидишь, как в сумасшедшем доме или тюрьме. Вчера говорю знакомому, если бы вы знали, с какой очаровательной женщиной я познакомился в Ялте. Он не ответил, как будто не слышит. Потом повернулся и говорит: «А, Дмитрий Дмитриевич, а давеча вы были правы, а Ситрина-то была с душком. Только еда их интересует. Где ты, Яна?» Поеду в ДЭС. Решено.
Здравствуйте. Как вы меня испугали? Я едва жива. Зачем вы приехали? Зачем? Поймите, Анна, поймите. Умоляю вас, поймите. Я вас увидел в театре с этим лакеем. Я понял, что на всем свете у меня теперь нет никого ближе, дороже, важнее, чем вы. Такая, как вы есть. Вы мое горе, радость, единственное счастье, которого я хочу для себя. Я так страдаю. Я все время думала только о вас. Я жила мыслями о вас. И мне хотелось забыть. Зачем вы приехали? Зачем? Что вы делаете? Вам не обезумели. Уезжайте сегодня же. Уезжайте сейчас. Умоляю вас, заклиняю. Сюда идут. Слышите, Дмитрий Дмитриевич, вы должны уехать. Но я приеду к вам в Москву. А теперь расстанемся, мой милый, добрый, дорогой. Гаснет закат за горой, месяц кончается март, скоро нам ехать домой. Здравствуйте, бурные дни, горное солнце прощай, мы навсегда сохраним в сердце своем этот край. Нас провожает с тобой гордый красавец сердцов. Нас ожидает с тобой марево дальних дорог. Вот я кончился круг, помни, надейся, скучай. Снежные флаги раздув, вывесил старый трамвай. Что ж ты стоишь на тропе? Что ж ты не хочешь идти? Нам надо песню допеть, нам надо меньше грустить. Снизу кричат поезда, правда кончается март. Ранняя сходит звезда, где-то лавины шумят. Снизу кричат поезда, правда кончается март. Ранняя сходит звезда, где-то лавины шумят. Thank you.
И вот уже трещат морозы, и серебрятся средь полей. Читатель ждет уж рифмы розы. На вот, возьми ее скорее. А приятный модного паркета блистает речка дома одета. Молчижек радостный народ за коньками звучно режет лед. На красных лапах гусь тяжелый, задумав плыть по лону вод, катает бережно на лед. Скользит и падает, веселый мелькает, бьется первый снег, звездами падая на брег. Зима, крестьянин, торжествуй, на дровнах обновляет путь. Его лошадка, снег почуя, плетется рисую как-нибудь. Бразды пушистые, взрывая, летит кибитка, уделая. Имщик сидит на облачке, в тулупе, в красном кушаке. Вот бегает дворовый мальчик, в салазки жучку посадив, себя в коня преобразив. Шалун уж заморозил пальчик. Ему и больно, и смешно, и мат грозит ему в окно. В тот год осенняя погода стояла долго на дворе. Зимы ждала, ждала природа. Снег выпал только в январе. На треть в ночь, проснувшись рано, в окно увидела Татьяна. Поутру побелевший двор, картины кровли и забор, на стеклах легкие узоры, деревья в зимнем серебре, сорок веселых на дворе, и мягко усланные горы зимы блистательным ковром. Все ярко, все бело кругом. Морозы солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые негой взоры, навстречу северной авроре, звездою севера явись. Вечер, ты помнишь, фюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачнее желтела, а ты печальная сидела и нынче погляди в окно. Под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозиней зеленеет, и речка под льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена веселым треском, трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, но знаешь, не велет ли в санки кобылку бурую запречь. Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу нетерпеливого коня и навестим поля пустые, леса недавно столь густые и берег милый для меня. Это стихотворение Некрасова. Okay. Не ветер бушует над бором, не с гор побежали ручьи, мороз воевода дозором обходит владения свои. Глядит, хорошо ли метели, лесные тропы занесли, и нет ли где трещин и щели, и нет ли где голой земли. Пушисты ли сосен вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины, в великих и малых водах. Идет по деревьям, шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Зимний вечер. Буря мглое небо кроет,
вихри снежные крутя, то, как зверь, она завоет, то заплачет, как дитя. То покровли облечалы, вдруг соломой зашумит, то, как путник запоздалый, к нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна, что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или бурый завиванием ты, мой друг, утомлена, или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила, спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Бурь мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то, как зверь, она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселее. Борис Пастернак. Февраль. Достать чернила, плакать, писать о феврале навзрыд, пока грохочущая слякоть весною черную горит. Достать пролетку за 6 гривен через благовест, через клик колес перенестись туда, где ливень еще шумней чернил из слез. Где, как обугленные груши, с деревьев тысячи грачей сорвутся в лужи и обрушат сухую грусть на дно очей. Под ней проталина чернеет, и ветер криками изрыт, и чем случайнее, тем вернее стихи слагаются навзрыд. Что-нибудь придумаем. Но как? Как мы можем жить в разных городах, не видеться подолгу, обманывая всех вокруг? Что же нам делать? Придумал. Мы улетим. Как? Ведь самолеты еще не придумали. Я куплю огромный воздушный шар, и мы полетим. Куда? Куда ветер дует. Если будет южный ветер, полетим в Африку. Если северный, в Северную Америку. Если западный, во Францию. Если на восток, в Китай. Ура! Летим! Окрестных гор, уже снега.
збіжали нудними ручами на потопльоні луга. Еще прозрат, улыбка ясною природа, сквозь сон встречает утро года, синее блещут небеса. Еще прозрачнее, леса как будто пухом зеленеют. Пчела за дальней полевой летит из келей ласковой, долины сохнут и пестреют. Стада шумят, и соловей уж пел в безмолвии ночей. Жаль,
Необычайной красоты. Капитан, это невеста. Жить просила мне, прикатила говорить, милый тогда все. Надо ж хоть букет цветов подарить невесте,
что за свадьба без цветов, прям когда и все. А нам экраны палестин цветы, необычайной красоты. Их ему нашли то, точно по подъездке. Тоже баба прикатила, налетела влажь. Тоже милый говорить, только по-турецки. Будет свадьба и говорит, свадьба и шабаш. А на экраны палестин цветы, необычайной красоты. Наши пограничники, храбрые ребята, трое вызвали сети, с ними капитан. Разве знать не могли про то, что азиаты порешили в ту же ночь на торг по цветам? А на экраны палестин цветы, необычайной красоты. Пьян от запаха цветов, капитан мертвецкий. Ну и их не капитан, тоже в доску пьян. Повалился он в эти, ох, по-турецки. И по-русски крикнул мат, рухнул капитан. А на нейтральной полосе цветы необычайной красоты. Спит капитан, ему снится, что открыли границу, как ворота в Кремле. Мы нафиг не нужна была чужая за граница. Прийтиться хотел, полечи на земле. Почему же нельзя? Ведь нет ничья, ведь она нечаная. А на нейтральной полосе цветы необычайной красоты. Тучки небесные, вечные странники, степью лазаной, цепью жемчужной, мчитесь вы, будто, как я же, изгнанники, с милого севера в сторону южную. Кто же вас гонит? Судьбы ли решения? Зависть ли тайная, злоба ли открытая? Или на вас тяготит преступление? Или друзей клевета ядовитая? Нет, вам наскучило ниве бесплодня. Чужды вам страсти и чужды страдания. Вечно холоднее, вечно свободнее. Нет у вас родни, нет вам изгнания. Взгляни на звезды, много звезд. Безмолвие ночном, горит, блестит кругом луны на небе голубом. Взгляни на звезды, между них милее всех одна. За что же? Ранее встает, ярче горит она? Нет, утешает свет ее, расставшийся друзей. Их взоры, весенней вишене, встречаются на ней. Она на небе чуть видна, но с думою гладит. Но взор ушлет ответный взор, и нежностью горит. С нее в лазоровую ночь не сводим мы очей, и провожаем мы ее на небе и с небес. Себе звезду избрал ли ты в безмолвии ночном? Их много блещет и горит на небе голубом. Не в первый вставший в сердце вер и суетный в любви, не лучезарнейший всех своею назови. Ту назови своей звездой, что с думою гладит, но взор ушлет от ветни зер и нежностью горит. Тютчев, весенняя гроза. Люблю грозу в начале мая. Когда весенний первый гром, как бы резвятся и играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыл летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный,
В лесу не мокнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный. Все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, кормя завесого орла, громокипящий кубом с неба, смеясь на землю пролила. Владимир Маяковский, «Хорошие отношения к лошадям». Били копыта, пели будто грип-грап, гроб-груб. Ветром опита, у дома будто улица скользила. Лошадь накруг грохнулась, и сразу за зеваки зевака штаны, пришедшие кузнецким клёшить, скрудились, смех зазвенел и зазвякал. Лошадь упала! Упала лошадь! Смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал во ему. Подошел и вижу глаза лошадиния. Улица прокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу, закапыша, капыша, по морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска плеша вылилась из меня и распилась в шелесте. Лошадь, не надо. Лошадь, слушайте. Чего вы думаете, что вы позже? Деточка, все мы немножко лошади. Каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая и не нуждалась в няньке. Может быть, и мысль ей моя, казалось, пошла. Только лошадь ревнулась, встала на ноги, рыжнула и пошла. Хвостом помахивала, рыжий ребенок. Пришла веселая, стала выстояла. И все ей казалось, она же ребенок. И стоило жить, и работать стоило. Со спиной медведи, а земную ос мимо плывут столетия, спят под одном моря, трутся ос медведи, вертится земля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вертится быстрее земля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вертится быстрее. Крутит они стараясь, вертит земную ос, чтобы дурным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром раньше на копил два, что-то сказал кому-то, главные слова. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вертится быстрее земля. Ля-ля-ля-ля-ля. Быстрее земля. Вслед за весенним ливнем раньше придет рассвет, и для двоих счастливых много-много лет будут сверкать зарницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться белый, как медведь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вертится быстрее земля. Ля
Thank you to your teachers who have done a spectacular job.